И всем привет, с вами Стивип. Сегодня опять хочу вам показать команду для командного блока. И давайте я вам покажу. И Артем Майнкрафт блок. Вставляем команду. Активируем ее. И у нас устраивается механизм. Нас телепортирует ко второму командному блоку. Вставляем вот эту команду. Вставляем. Вот. Активируется. Устраивается такая штука. И сейчас вы поймете, что это за классная команда. Уху-ху, и мне залагал майн. Это тоже мебель в Майнкрафте без модов. Нажимаем, и у нас такая мебель. То есть это не мебель, это тоже для отдыха, только такой. Там был пикник, сейчас у нас ну вот, первое, это у нас костер. Если мы возьмем очень много угля и будем кидать, то у нас он зажгется. Какие-то странные звуки издает. Классно вообще, как будто типа так трещит огонь. И если мы заходим, мы горим. Вообще, ребята, это просто красота. Давайте сейчас пикник тут наведем. Реально классный механизм просто. Так звучит. Еще дальше у нас палатка. Вот реально классная палатка. Тут даже поспать можно. Вот так, ложишься сюда и спишь. Вот так. На самом деле это обычные флаги. Вот тут можно поспать даже. Следующая у нас маленькая палатка. Вот такая у нас палатка. Что-то кровать тут баганая какая-то, не могу понять, что такое. Но все равно это классный механизм. Мне вот это больше всего нравится. Так, дальше у нас что-то не помню, что это такое. Ну классно, можно ем вот аккуратнее. Или что-то другое, но мне не кружаться. Дальше у нас что идет? Это, кажется, все убирает. Да, это просто убирает. Классно вообще сделано. Это печка, на самом деле. Это уже можно не удалять. Хотя, да, это уже не... Вот декор такая еще сделана. Вот такой классный тоже. Мне понравился вот этот механизм. Он какой-то такой реалистичный. Давайте еще. Огонь мне понравился. Как они так его сделали? Дальше. У нас светится. Так. Больше угля кидать надо. Понял, у меня как-то майн забагал. Ну ладно, я, наверное, все равно уже показал. Больше нечего показывать. Все, у меня вообще забагал майн. Главное, что я вам показал. Что тут есть. Костер, палатки, вообще классно. И на самом деле здесь светильник. Вот почему он светится. Ну а с вами был Стивип. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем пока.